Привет всем, кто, засучив рукава, с радостью берется за отделку собственной квартиры, выбрав самого надежного помощника телевизионную энциклопедию отделки от Суперстрой. Андрей, чем сегодня оправдаем желание страждущих навести уют и красоту? Расскажем историю натуральной природной плитки и искусственном камне. Искусственный камень – это же подделка. Совершенно верно. Это полноценная имитация натурального камня с применением синтетических материалов по современной технологии. Ну что ж, если вспомнить историю, то уже в 18 веке Петр I искал способы имитации мрамора и гранита для отделки зданий. А в средние века научились изготовлять, в кавычках, жемчуг. Надо сказать, что и в наши дни интерес к экзотическому декору не ослабел. Специальный клей на основе песка и цемента разводим водой до состояния густой каши. На поверхность наносим слой раствора около 1,5 см. Зубчатой кельмой создаем неровность. Прижимаем плитку к стене и слегка вращаем, чтобы лучше схватилось. Излишки выдавленного клея аккуратно уберем шпателем. При бесшовной облицовке укладываем плитку снизу вверх, прижимая верхние ряды к нижним. Если же вы решили делать с расшивкой швов, оставляйте зазор между плитками 8-10 мм. Чтобы готовое настенное полотно смотрелось естественно, чередуйте плитку-камень по толщине объема, цвету и длине. После завершения укладки пройдитесь по поверхности жесткой щеткой для удаления раствора, пыли, солевой пленки. Плитка обретет оттенок и блеск настоящего камня. Что-то и сегодня приумолк сосед наш Иван Иванович. Видимо, мы для него очередное открытие сделали. А то все делал, все знаю. Не обижайтесь, Иван Иванович. Это я вас специально раззадориваю, чтобы фантазию вашу разбудить. Вы молодец, что свои придумки сразу в письмо. А то вот стеклодув Мураны получил искусственный аквамарин, а секрет потерял. И только спустя 300 лет его обрели заново. Иван Иванович, может, ваши задумки тоже в капсулу времени, а? Шучу, шучу. Андрей, ты помнишь свои школьные годы? Если ты хочешь спровоцировать и меня, то стараешься напрасно. Нет. Хочу, чтобы ты вспомнил, как проходили уроки. Сначала учитель давал новый материал, а потом проверял прошедший. Вообще-то у каждого педагога своя методика, но я тебя понял. Ты хочешь, чтобы мы повторили отделку кафельной плиткой? 5. Иди к стене. Сухую смесь на цементной песчаной основе разводим в воде и получаем высокопрочный влагостойкий плиточный клей. Он обеспечивает высокое качество работ даже у начинающих мастеров. Плитка прочно удерживается на поверхности и не сползает вниз. Для того, чтобы ширина швов была одинаковая, ставьте крестики. Они бывают разной толщины. Чтобы плиточное полотно выглядело завершенным, по краям последних боковых рядов и в углу ставьте цокольные планки. По настенной плитке мы плавно сползли на напольную. Вдоль отмеренной оси комнаты укладывается первый ряд плитки. Можно начинать укладку из угла, если у вас все замерено относительно размеров плитки. Плитка не должна прикасаться к основанию, поэтому вдавливайте ее к стене слегка. И постоянно проверяйте уровнем, ровно ли кладете, чтобы успеть исправить погрешность, пока клей не схватился. Поверхность очистите влажной губкой от остатков клея. Дайте время просохнуть. А вот теперь я подвожу итог. Что общего во всех случаях? Плитка, она разная. Объемная, гладкая, тонкая, толстая. Принцип укладки. Во всех случаях мы использовали облицовку с расшивкой швов при помощи крестиков. И еще. Берем цветную затирку для швов, разводим и при помощи резинки-фуговки наносим на плитку по диагонали стыков. Круговыми движениями втираем смесь в швы, а излишки массы удаляем. Затирку можно подобрать в тон или контраст цвету или рисунку плитки. Мы закрыли очередную страницу энциклопедии отделки. История о плитке и искусственном камне завершена. И, как говорил один мудрейший, всего знать невозможно, но больше узнать вы можете на сайте www.superstroy.ru, раздел «Технологии». Пока, ваш постоянно суперстроящий Олег Гетцер. Решили обновить квартиру? Спешите в Суперстрой. Для хорошего ремонта у нас найдется все. Здесь к вашим услугам.
Колеровка краски. Расчет на приобретение материалов. Доставка товара в любую точку города и области. Доставка на этаж. Возврат излишков товара. Для занятых интернет-магазин. А работаем мы с 9 до 9 вечера. Сеть магазинов «Суперстрой».